Здравствуйте, дорогие друзья! Давайте спросим такой вопрос у карт Таро. Вы выпьете чашечку кофе, а я спрошу. Вот у вас были отношения, вы общались, потом отношения прервались. Вопрос в том, были они настоящие или не были, какая атмосфера этих отношений была и что в дальнейшем ожидает. Итак, давайте посмотрим, какая атмосфера отношений была, когда вы встретились. Вот, ваша пара встретилась. Ну, в принципе, атмосфера была какая? Здесь очень много чувств на самом деле. Здесь было очень много энергии. Здесь была ситуация, когда, допустим, это как бы от мгновения к мгновению вы по чуть-чуть, как бы вам казалось, что они развиваются, эти отношения, были очень связаны с большими эмоциями, переживаниями. Может быть, вы чем-то собой были недовольны в конце концов. Вот. И здесь вот карта такая, что вот один человек вот был такой вот императрицей, вот, то есть человеком творческим, ярким, вот сильным таким вот плодородным, таким гостеприимным, а другой человек был, он сосредоточен был только на самом себе. Вот как этот, говорится, Будда. Вот он сидит сам в себе сосредоточен, и он, конечно, яркий, все, но он, я бы сказала, там в некотором смысле эгоистичен. Если один человек был вот все для тебя, а другой человек был все для себя. Вот я бы так сказала, да? Вот. Что, собственно говоря, давайте посмотрим, явилась, может быть, даже причиной вот расставания, вот, допустим, в каком-то чувственном моменте, или вообще, что явилось причиной. Вы знаете, может быть, причиной явился какой-то выбор одного из партнеров, может быть, даже связан с его прошлыми какими-то отношениями. И на самом деле этот человек, вот с которым вы расстались, он может быть, ну как вам сказать, как иллюзионист. Вот у него чувства были такие вот, как вот у мага. Допустим, он просто очень эгоистичен. Это, собственно говоря, привело к переживанию и к состоянию вот семерки пентаклей, то есть ожиданию бесконечному. Вот как вы расстались. Вот был сделан какой-то выбор, и на основании каких-то прошлых, может быть, вы кого-то встретили, как говорится, из прошлого, может быть, он кого-то встретил из прошлого, и вот такая вот или иллюзорность, понимаете, вот отношений привела вот к таким вот чувствам и остановки. Вот вы стоите на семерке пентаклей, состояние ожидания. Давайте посмотрим, что вот эти красивые карты вам скажут, что ждет ваши отношения. Вы знаете, скорее всего, будут какие-то чувства, будет потом, конечно, определенное вот болото непонимания, какое-то вот охлаждение между вами. Потом, например, может быть, даже вы в конце концов сразитесь вот с этим состоянием «ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не пойму». И, ну, я думаю, что вообще-то вам падает карта влюбленные. Здесь вот влюбленные, они сделали выбор в отношении себя. Но обратите внимание, что вот этот выбор, ему как бы противничают вот такие вот разбойники. Вот какие-то окружающие люди, может быть, друзья этого партнера, вот как-то они его немножечко ковыряют, понимаете, вот за спиной у него, может быть, за вашей спиной есть люди. Вот, скорее всего, так. А так вот, в принципе, вам выпадает вот такая вот красивейшая карта влюбленные. Но за эту любовь надо, получается, бороться. Спасибо огромное. До встречи. Я вам желаю вот таких влюбленных.